не смотри на того, чья земля зеленее, а из боком и море, и город виднее, а смотри на того, чьей известь завидно через тусклые стекла и небо и не И вспомни о тех, кто в тюремном подвале. а в сердцах пожелание смерти покрыли. И тогда двор, казавшийся жалкий домишка, вдруг покажется вилой, где все есть с излишком. Не смотри на детей, избалованных, нежных, что в постельках пуховых лежат в снежных, засыпая под звук колыбельного пения, шепот ласковый маме и взгляд умерения, Посмотри на детей, что с рождения не знали ничего, кроме голода, нужд и печали. Руки матери их никогда не ласкали, и под пение их колыбель не качали. В чьих поблегших, голодных, измученных лицах отразилась тяжелых утрат вереница. В чьих глазах обеспечило детства, сияние, Осталетная а строгость и боль умирания. И твои, что оказались бедные дети, вдруг предстанут счастливее многих на свете. Ты увидишь все то, чего раньше не видел, и полюбишь все то, что порой не красивых, не смотри ни на знатных, ни на благородных, посмотри на несчастных, гонимых, безродных, не смотри на смеющихся и остроумных, посмотри на больных, одержимых, безумных, и тогда ты поймешь, что твой разум здоровый Затмить все, что умересь он ценно. Не смотри на беспечное счастье людское, чтобы сердце твое не лишилось покоя, чтобы зависти злой ядовитое жало не вонзилась в душу смертельным кружалом. Чтобы зависть и жало в него не вонзилась, чтобы роботом ты не ответил за милость. Ты почаще церкви взирай на отверженных, Нищих, некрасивых, бездомных, забытых к ним нищим. И научишься в жизни терпеть и смиряться, Благодарностью Богу за все исполняться. И научишься в жизни всегда видеть Бога, Чтобы не в небе окончилась жизнь в